всего вам мира потому что наверное мы так думаем что мир, наверное, это самое главное на следующий день для украины самое главное я желаю вам добра счастья независимо кто из нас христиане то мусульмане то иудеи все мои которые дети божьи и вот перечисляй все заповеди, не укради, не убей так и так далее. Я, это не мои права, хотя в душе у каждого они должны быть. Вот я хочу, чтобы мы жили по заповеди. По то, что придумано нашими предками, за что сказано Бог. А там взяли эти заповеди, там все написано. Я желаю вам добра, да, добрее друг другу каждый. Потому что мы всегда с нашей вы, так и экономикой. То есть наша ситуация в стране всегда вот такие натурализованные. Вот стараемся друг друга ущипнуть, там где-то резко сказать что-то. А вот вы знаете, я по себе знаю, как у меня, там, допустим, человек нахамит меня, да? А добрым словом его просто переводишь с в больше равновесие. Подрезал по нашей линии. Открыл, сказал, ты перевезли, это друг. Дальше же, Видео с нам кто-то по свидетелю. Так что, уважаемые друзья, счастья вам всем мира. Потому что Жизнь у нас у каждого одна. У нас у каждого есть детские, родные близкие, друзья, знакомые. За которые мы переживаем. Которые нас не дают, которые с ним идут. Поэтому, конечно, знаете... Хочешь, чтобы мир был добрее, начинай с себя. Начинай с себя, тогда будет вот. правильно. И у нас, вы знаете, вот я с вами общаюсь в таком ритме, где-то когда мы первый начали проводить? В августе сентябре, да? В августе сентября, ну, я имею, как говорится, как руководитель данного подразделения, определенные права. И вот я хочу отметить, что денег не дам сразу говорю. А вот почетные рамы, допустим, я могу на родителей, я приготовил мой штат, почетные работы. За активное участие в общественной жизни, знаете, есть такая позиция, что мы не безразличны, что мы добиваемся чего-то, не все у нас получается. Но получится. Получится. Как бы это ни было. Пожалуйста. Да? Начальник Головного управления генерал мэра Валерий Светлович Андреевич Бухадарев подписан на наказ, что на закончение представителей активистов Грамотно. За активную громадську позицию та Таблимской співпрацю, с органами внутренних справ, Припорской области, на городе Лепите, По в Владислава Валевича.

Ульяна Утамилову Володимировну. Я не буду закладывать администрацию, а